Горят города по пути этих полчищ. Разрушены села, потоптана рожь. И всюду поспешно и жадно по волчьи творят эти люди разбой, грабеж. Но разве что люди. Никто не поверит при встрече с одетым в мундиры зверьем. Они едят не как люди, как звери. Глотают парную свинину сырьем. У них и повадки совсем не людские. Скажите, способен ли кто из людей пытать старика на веревке таская, насиловать мать на глазах у детей, закапывать жителей мирных живыми за то, что обличье с тобой не одно? Нет, врете. Чужое присвоили имя. Людьми вас никто не считает давно. Вы чтите войну, и на поприще этом такими вас знаем, какие вы есть. Пристреливать раненых, сжечь лазареты, да школы бомбить ваших воинов честь. Узнали мы вас за короткие сроки и поняли, что вас на битву ведет. Холодных, голодных, тупых и жестоких, но смирных и жалких, как время придет. И ты, что стоишь без ремня предо мною, ладонью себя ударяющий в грудь, сующий мне карточку сына с женою. Ты думаешь, я тебе верю? Ничуть. Мне видится женщин с ребятами лица, когда вы стреляли на площади в них. Их кровь на оборванных наспех петлицах, на потных холодных ладонях твоих. Покуда ты с теми, кто небо и землю хотят у нас взять, свободу и честь, покуда ты с ними, ты враг, и да здравствует кара и месть. Ты, серый от пепла сожженных селений, над жизнью навесивший тень своих крыл, ты думаешь, мы поползем на коленях? Не ужас, ярость ты в нас пробудил. Мы будем вас бить все сильней, час от часа, штыком и снарядом, ножом и дубьем. Мы будем вас бить, глушить вас фугасом. Мы рот вам советской землею забьем. И пускай до последнего часа расплаты, дня торжества, недалекого дня, мне не дожить, как и многим ребятам, которые были не хуже меня. Я долг свой всегда по-солдатски приемлю. Если уж смерть выбирать нам, друзья, то лучше, чем смерть за родимую землю и выбрать нельзя.